Покажи, как кашляет медведь. Как кашляет медведь? Мы совершили революцию. В удобной форме, с приятным вкусом. И самое главное, мы добавили эхиноцею, которая повышает иммунитет. Сегодня мы изобрели средство от кашля заново. Мукалсан – средство от кашля с поддержкой иммунитета. Жевательные таблетки со вкусом малины и саше со вкусом банана. Мукалсан. Поэтому мы и не кашляем.